Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы продолжаем цикл наших телепередач «Познай самого себя» или «Уроки космофилософии» с социальным мастером Муратом Мусабаевым. Здравствуйте, Мурат. Здравствуйте. Мастера йоги обычно говорят, есть три состояния жизни. Это первое состояние дьявола, когда мы постоянно боремся и критикуем там один другого. Или второе состояние – это состояние человека, когда мы сравниваем себя друг с другом, хотим быть лучше другого. И третье – состояние ангела, когда мы видим все как бесконечные формы, единые со Всевышним. Вот на прошлой передаче мы с вами обсуждали о реальности человеческого «я» и реальности души. А сегодня мы попытаемся через реальность человеческого «я» разобраться в феномене монастыря. Вот. Скажите, пожалуйста, вот, чтобы достичь состояния ангела, да, третьего состояния или высшего состояния, что нужно делать человеку? Как быть? И феномен монастыря, причем тут это? И оно как должно влиять на жизнь каждого человека, каждого телезрителя, каждого из нас? Ну, давайте на эту тему поговорим. Вот исходя из тезиса, который вы произнесли, Будда Шакьямуни сказал, говорит, человеку нужно установить правильные отношения. Первое, с самим собой, то есть с собственным «я». Это как раз вот первое состояние. Второе, говорит, с людьми, как вы сказали. То есть ваше «я» с «я» других людей. Именно они контактируют, да? И третье, с Богом. Если взять медитативные трансы состояния, да, это как раз первое, это джата самадхи, да? Ну, это первое, когда ты идешь, пытаешься различить все. И последним уже начинается нирвикальпи самадха. Вот я хотел бы сейчас попробовать такой маленький эксперимент произвести, потому что вот мы 7 уроков провели, и я хотел бы, чтобы вы вот как бы от лица телезрителей, да, потому что они будут глядеть на вас, попробуйте, вот откройте главу 6 книги Бытия, Библия. Так, открыл. Так, стих 3, глава 6, стих 3. Так, Бытие, значит, 6 глава, стих 3, да? «И сказал Господь Бог, не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеками, сими, потому что они плоть, пусть будут они дни их 120 лет». Так, и теперь 14, 15, 16. Так, стих 14, да? «Сделай себе ковчег из дерева гофер. Отделение сделай в ковчеге со смоли, его смолою внутри и снаружи». 15. «И сделай его так, длина ковчега 300 локтей, ширина его 50 локтей, и высота его 30 локтей». 16. «И сделай отверстие в ковчеге, и в локоть среди его вверху, и дверь в ковчеге сделай сбоку». Вот, все, достаточно. Вот, Темирбек Байке, вот вы прочитали, да, вот примерно какие ассоциации у вас возникают, вот о чем это, вот, ну что это вам дает? Вот и телезрителям, да, Бог говорит, не вечно быть духу моему пренебрегаемым, ибо они есть плоть, да, и установил дни жизни человека 120 лет. А дальше он говорит, сделай ковчег себе из дерева гофер, длина которого 300 локтей, ширина 50 локтей и высота 30 локтей. И сведи сверху его в локоть, осмоли его снутри и снаружи, и сделай сбоку дверь. Вот какие это ассоциации вызывают у вас? Ну, во-первых, вот, когда прочитаешь эти стихи, да, эти строки с Библии, просто первое, что приходит в голову, ну, когда-то давние-давние времена Бог велел там Ною построить ковчег там и так далее. Вот первое, это историческое, да? А второе, как вы на прошлых передачах говорили о том, что засунь руку
в пазуху, и когда вытащил, эта рука была не такая, да, а вторая, когда второй раз засунул, это уже, когда высунул, это другое состояние. И вот, исходя из наших передач, здесь уже совсем другая ассоциация. Я думаю, у телезрителей также такая же ассоциация. Вот как раз я это для чего сказал, чтобы, поскольку мы говорим, это Библия, да, но сейчас я попробую вам пока первый раз мы когда засовываем, у нас такое прямолинейное, буквальное понимание, как вы правильно сказали, историческая ассоциация, где-то, когда-то праведник иное сделал, да, а в ней есть всегда духовный смысл, то, что между строк написано. И тот смысл, который я вам расскажу, вот вы сейчас, допустим, наш ум работает в таком рациональном режиме, логические причинно-следственные связи, и поэтому сразу исторические такие ассоциации. И это тот же посох, упавший на землю и превратившийся в змея. Змею, но да. когда он его взял, это получается Опора. разум, да, на который ты опираешься. То есть мы рациональный смысл ищем, а иррациональный не значит, что это какой-то глупый смысл. Это просто обратное иррациональному. Как я вам говорил, там лицо чистое, которое через трубу пролезли, лицо грязное, испачканное. да? И тем не менее, если рациональный ум нам сказал, что пойдет тот, кто испачкал лицо, а иррациональный сказал, нет, он, глядя на того, подумает, что он чистый. А тот, глядя на испачкавшееся лицо, решит, что у него тоже испачкалось и пойдет. И вот здесь... Как раз здесь сказано о том, чего вообще почти подавляющее большинство людей знают. Первое, мы существуем в реальности трехмерного пространства, правильно? Эта реальность у нас измеряется длина, ширина и высота. Правильно? А 120 лет это реальность времени, добавляют четвертую реальность, то есть существует трехмерная пространственная реальность и реальность времени четвертая. В силу того, что здесь сказано ковчег, мы понимаем, а я вам говорил, что он символизирует телесное самосознание человека. Будучи осмоленным снутри и снаружи, мы, это же ограниченное пространство. Значит, в этой именно реальности телесного самосознания возникает наше «я», а значит, оно ограничено. Ограничено. Соответственно, мы не знаем того, скажем, те же волны бушующего моря, это метафизическая реальность, а внутри нашего восприятия реальность физического мира. И вот тогда возникает вопрос здесь. Здесь еще две подсказки. Вот помните, я говорил, Соломон, когда в 3 книге Царства, он молится Богу, и он говорит: «Отче, ты поставил меня царем вместо отца моего Давида, но я отрок малый, и не знаю, говорит, ни входа своего, ни выхода». А там сказано сбоку дверь, а сверху люк. Соответственно, он говорит о том, что я существую в реальности телесного самосознания, в реальности своего «я». И это единственная осознаваемая мной реальность. Но я не знаю ни входа в эту реальность, то есть как душа входит в эту реальность, мы живем, и не знаю, соответственно, выхода, тот, который люк сверху. Вы поняли, да? И вот вопрос, значит, вот эта реальность нашего телесного самосознания, реальность нашего «я», она не является единственной реальностью. Значит, что-то есть до того, как мы входим в эту реальность, и есть то, что существует позже. Да. И, соответственно, там практически практика йоги, как он поднимается, и в конечном итоге, помните, я говорил, да, отождествление с первородным, это как раз дух. Это Адам, которого сотворил Бог, поэтому он голым лежит. Это как раз реальность того, вернее, уровень нирвикальпи самадхи. Вот о чем я хотел сказать. Вы знаете, наше сознание к телу привязывает то, что мы называем дыхание. То есть буквально веревками привязывает. Через дыхание мы привязываем сознание к телу, к пониманию себя вот телесно. Это как раз телесное самосознание. И вы знаете, что если существует дыхание 2 цикла, вдох, выдох. Соответственно, дышит сознание, но через внешние органы проявления, вот мы вдох, выдох, как у индусов говорят, прана и апана, да. Так вот, когда мы вдыхаем воздух, да, мы не только кислород получаем, энергия жизни, она поднимается с низших психических центров, вот к межбровью сюда. А при выдохе апана, да, оно возвращается назад. И теперь
Когда энергия жизни поднимается вверх, она наполняет то, что мы называем, вот наши клетки, да, она заполняется энергией жизни, которая поддерживает нашу жизнь. А обратный вдох, да, как раз в этих же клетках, почему происходит старение и разложение клеток? Потому что они заполняются диоксидом углерода, наши клетки. Понимаете? И вот заполнение диоксидом углерода, да, двуокись углерода, да, она как раз и дает тот эффект, который мы, старение происходит, потом болезни всячески происходят. Это же касается всех. Вот мне всегда хочется сказать тем людям, которые неуважительно к религии относятся. Но если бы это не касалось, здесь нет разницы. Он еврей, русский, поляк, грузин, неважно. Здесь сказано об этом. Это космогоническая суть, это космофилософия. Для чего это было дано, да? Так вот, теперь я вот плавно перехожу к феномену Монасче, да? Вот это наша тонкая структура. Я вам говорил, 3 вида пищи. Твердая пища, мы получаем килокалории, да, в организм. Жидкая пища, но самый тонкий вид пищи – это впечатление. А впечатления у нас зачастую бывают агрессивные, особенно в последнее время. Да? Агрессивная среда. Убили, украли, новости на улице, там на ногу заступили, там машина подрезала, там налоговый инспектор пришел. И у нас настолько агрессивная среда обитания во всем мире. Понимаете? И вот эта тонкая структура, как накипь на чайнике, она вот налепляется всевозможными вот этими веществами. Их просто от них избавиться невозможно, ни постирать, ничем. И вот как раз я вам тогда говорил, да, о феномене Монасче. Когда мы, вот Монасче, что он делает? Изменение темпов, ритмов дыхания, да? Вот он первый, допустим, вдох делает, и там да? Он поднимает энергию жизни сюда, а потом дробит, выдох дробит на 3 маленькие составные части. И вот за счет вот этого большого вдоха он как раз энергию жизни в клетке, понимаете? И как раз уничтожает, очищает от диоксида углерода. А ведь как раз вот это все дает нам агрессивные состояния наши. И мы зачастую не можем справиться с гневом со своим. А раздражительность сначала, она потом выливается в гнев. А гнев это самое парализующее. Помните, да, Симеон, гнев твой, говорит, это проклят свыше, да? И Левий. А это дальше и насилие, и жестокость человеческая проявляется. И мы, муж с женой ссорится с детьми. Ну, это вообще везде, от начала до конца происходят вот эти агрессивные состояния. А ведь когда человек гневается, это очень опасная энергия. Почему он сказал, да не прибуду я, Израиль, в собрании вашем, да, и развею вас среди других родов. Весь вопрос заключается в том, что когда человек гневается, даже температура крови появляется. И те химические вещества, которые выбрасываются в организм, они уже в токсичных количествах появляются. Понимаете? Это очень сильно влияет на ткани мозга. На ткани мозга. И, соответственно, и вот эти процессы разложения происходят. Но мы же от этого не избавляемся. Мы же не делаем ничего для этого. А есть практики, допустим, если, допустим, какие-то, допустим, изменения дыхания, упражнения там по бутейке, да, ну это как бы немножко полезно, но не в том плане, да. Если взять, допустим, те техники йогические, да, а это же естественное. Это естественное, да. И вот если даже мы, предположим, да, прививаем такую культуру, неважно, у нас многонациональная страна, да и другие страны возьмите. Вот посмотрите, это важно будет дунганам, уйгурам, русским, кому угодно. Вот мы детей, допустим, начиная с детского садика, а потом в школе целенаправленно приучаем, пусть даже, допустим, в неделю пару раз, 1,5-2 минуты. Первое, мы будем говорить о каких вещах, да? Концентрация внимания, внимание этот процесс. Даже самые лучшие ученики, они максимум задействуют внимание как процесс, да, 20%. Если мы будем этой практикой заниматься, то тогда как минимум от 50 до 100% внимания мы используем. А соответственно, разве это не касается вопросов образования? Если ты регулируешь свою концентрацию внимания. Теперь очень важно, вот феномен Монасче.
я со многими монахами разговаривал, когда-то он начинал 2 минуты читать, 3 минуты, да, а потом дальше он уже там час читает, 2, и вы же знаете, что были монахи, которые 3 суток читали без остановки, были монахи, которые 40 суток читали без остановки, при этом не пили ни воду, не ели, а энергия жизни пребывала. Да, пребывала, и они прекрасно себя чувствовали. Что происходило? Объем памяти увеличивается, как вот есть же флешка там или в компьютере, такой объем памяти, такой, увеличивается объем памяти. Он начал с 3 минут, а потом до 40 То есть дней. с Пентиума превращается в Пентиум 6, да? Конечно, конечно. Это же все искусственный интеллект, а мы же интеллект естественный. И объем памяти, если мы через это, мы увеличим такой объем памяти, что дети, вот для вопросов образования, поверьте мне, да, качество обучения повысится многократно. И это касается всех. Здесь не вопрос национальности, здесь даже не вопрос религиозности. Здесь абсолютно прикладная сторона религии для нормальных людей, понимаете, для всех. Объем памяти увеличивается. В силу того, что человек концентрируется на дыхании, у него все остальные мысли уходят, понимаете. И вот эта концентрация ума, повышение памяти, объема памяти увеличение, это бы плодотворно повлияло. А скажем, к 10 классу привести в неделю 1 раз там, от 30 до 45 минут. Слушать монас, да? Не просто слушать, а садиться и вот, допустим, на начальном этапе я вот как раз советую сейчас, вот Министерство образования, да, вот пригласите, в школах должно быть интерес, да, пригласили монасчи, записали. Вот он начинает читать, вы его запишите там на 45 минут, раздробите по сериям, чтобы вот так вот постепенно приучать. Сразу не надо, никогда не надо воевать с умом, давать все дозировано, как в гомеопатии, вот увеличивая там дозы, да. И постепенно мы придем к тому, что вот именно с дыхания, синхронизация дыхания, человек сел и начинает в унисон с ним дышать. Сначала унисон с монасче. Унисон с монасче. Вначале, значит, запишите его, а потом просто можно снимать, и дети в игре начинают просто контролировать вот это дыхание. Вдох у них получается глубокий и дробленный выдох. И вот как раз вот эти диоксид углерода, он в меньшем количестве поступает, а энергия жизни — это обновление клеток. Понимаете? Энергия жизни. И самое главное, теперь возьмем что? Сопротивляемость организма, то, что мы иммунитет называем. Ведь это заменит даже потом постепенно прививки. А это вопрос уже здравоохранения. Вот смотрите, мы коснулись, это вопрос образования, здравоохранения. Теперь, когда мы говорим о том, что человек менее агрессивен становится, а не касается ли это того аспекта жизнедеятельности, который мы называем охрана правопорядка? Ведь у нас огромное количество преступлений совершается в состоянии агрессии, потому что действия опережают рассудок. Мы же, помните, сказали, Иуда является 4-м, да? А 1-м являлся кто? Рувим. Это склонность к похоти. Потом Симеон — это как раз гнев. И Леви — это склонность к насилию и жестокости. А рассудок начинается да, как раз вот с Иуды. Так вот, когда мы падаем в состояние гнева, даже рассудок не успевает. То есть вы будете, любая ссора, муж с женой, неважно, да, он пытается аргументы разумные, рассуди, подожди, включи рассудок, а он ниже рассудка находится, он не может. И его действия опережают, он может голову разбить, он может прирезать, да что угодно, почти. Что называется состояние аффекта, да? Аффекта, да, потому что он теряет разум, он теряет рассудок, он не может здравомыслить какие-то аргументы, он не может остановить. А потом уже постфактум, когда это остывает, когда он возвращается к рассудку, он думает, что я натворил. Это разве не проблема обеспечения охраны общественного порядка просто? Чтобы мы не орали друг на друга, там, не выскакивали с битами, не били машину. Чтобы в школе, понимаете, какая-то была гармония отношений, да, учителя и ученика. Да? Это настолько важно. Теперь мы говорим, допустим, о феномен монас, допустим, как вопросу культуры. Разве это не интересно? Теперь мы говорим о государственном языке. Дети не то, что там кыргызский, там английский. По 10 лет учат, выходят, не знают ни того, ни другого языка. Даже русский, на котором говорят. Или даже кыргызы до конца не знают кыргызский. Они его не знают. И вот когда они будут заниматься этой практикой, вот эти отрывки текстов, они будут просто закладываться сюда. А дальше у человека мотивация
появляется, а выучу-ка я, неважно от национальности, выучу я на 15 минут текст, постепенно. Это вопрос языка. Вот вы понимаете, да, если вот об этом алгоритме рассуждать, да, это даже проблема языка, интересен будет язык, скажем, даже неважно, скажем, популярный может стать и в Казахстане, и в России, там где-нибудь в Польше, в Европе, чисто даже исходя из прагматических соображений. Вообще-то я да? вот, знаете, Марат, я вот читал одну интересную статью, где говорится, как в Индии вот, готовят программистов. Да, Вот вы берут мне там, говорили. да, людей, там, их там в течение года обучают этим программам, там, железо, там, как все это строится, структуру, там, все это. А потом в течение там 2 лет их готовят к концентрации. То есть человек должен мысль вот концентрировать в одну точку, да? То есть думать о том, что он должен делать. А мысль же человека, она как бы неустойчивая, она то в эту крайность уходит, то в другую. И нежели чем программу обучать, вот концентрация обучает дольше. Да. И точно так же вы сейчас рассказываете про Манасчи, да, вот чтобы каждый, кто слушал Манасчи, он мог войти в контакт, можно так сказать, да. То есть дыхание каждого человека должно, оно соответствовать с дыханием или тем темпом, который Манасчи рассказывает, да. Да. И тогда в этом случае у человека, вот как вы говорите, там сжигаются диоксины там, и так далее, человеку становится более комфортно. И о таких состояниях очень много иностранцев рассказывают. Мы-то кыргызы, мы сами, когда слушаем Манас, там этого не замечаем, как вот, нежели чем иностранцы, которые приезжают, не зная языка, но слушая Манас, они когда рассказывают, что им стало очень комфортно и понятно. А как может быть понятно, когда не знаешь языка? Вот, вот этот момент, чем можно объяснить? Давайте вот сначала, вот сейчас я раздоблю вот то, что вы сказали, да, вот с точки зрения, как раз мы говорим о памяти, да, вот вы сказали сейчас, да, вот учили год технологиям, да, и, Программам там. да, и я сразу, у меня импульс уходит сюда, да, и здесь вспоминается, вы сказали, да, год учили технологиям, 4 года концентрации внимания. Сейчас вы сказали, год учили, видите? Вот, Ну вот где-то... Да. Нет, первый раз вы сказали 4 года, сейчас сказали, да, год технологиям, 2 концентрации, да. Просто сразу разум мне отвечает, да, внутри подсознательно отвечает, что так. И я вспоминаю вот эту даже разницу, да. Теперь, о чем я хочу сказать? Вот то, что, с чего вы начали, да. Вот это то, что называется сведи в конце ковчег, люк, да, в один локоть. Это же как раз выход из вот этой ограниченной реальности телесного самосознания, из ограниченности реальности нашего «я». Это как раз перемещение, да, на высшие уровни своего сознания, самым высшим которым, называем когда нирвикальпа самадхи, да, это абсолютное единение с Божественным. Понимаете? Поэтому, если взять Сима, это та наша сфера, которая ведет нас к богореализации. В себе, в человеке, да? Богореализация, то есть соединение с Божественным, единение с Божественным. И вот это как раз практика, если ее не агрессивно так, ну, как бы внедрять потихонечку, да, она приводит как раз к открытию люка. Ведь Ной, когда поднялся, вот представьте себе волны житейской суеты, все метафизическое воздействие, агрессия, все это происходит, он поднимается же, да, по этим волнам, он становится выше этого. Получается, что выше этого это Царство Небесное. Помните, Бог отделил воду от воды. Это мир плотных материй, тот мир тонких материй. Это то, что Царство Небесное называется. Да? И вода, которая над небом. И вот Ной выходит же из этого люка, и тогда он там осваивается на том уровне сознания, наступая на более твердую почву. То есть для него та реальность становится как твердая почва. Арарат, да? И вот он поднимается на него, и там, как сказано, да, виноградарь — это символ в Новом Завете Бога, виноградник — это мир, Виноградная да, лоза. вода над небом и под небом. Виноградная лоза — это сила Христос,
Да? И, соответственно, вот этот плод, который он вино пьет, символически пьянеет. Это изменение психофизического состояния, понимаете? Он поднимается на высший уровень. А в силу того, что он голый, это отождествление как раз с первородным нашим состоянием, состоянием Адама. В каждом человеке, каждый человек на земле начинается с первородного состояния. Это состояние духовное, это состояние Адама. А когда дух отражается в материи, экстраполирует себя, да, появляется то, что мы называем самосознание. То есть уже на основе чего наша личность возникает, а дальше внизу на основе этой личности возникает наше «я». Происходит обновление личности человека. Здесь он создает новое «я». И этот цикл вечный. Да? И вот как раз я о чем хотел сказать. Да? Когда мы будем переноситься себя на более высокие уровни сознания, да, вот как раз то, что мы называем с точки зрения здоровья, вот эти диоксид углерода, исчезает клеточный состав, кровь разжижается, очищается. Да? И, в общем, очень многие такие позитивные моменты происходят с этим. Вопрос в том, что но ведь этот феномен, почему он повторяется, вот из поколения в поколение передается, люди его не утрачивают, значит Бог дает и говорит, подождите, вы когда-нибудь к пониманию этого вернетесь? Для чего это вообще было дано? Ведь если сказать, что это просто так, для какой-то поддержания культуры, оно бы не столько имело значения. Она имеет столько прикладных значений к жизнедеятельности человека. Я же вам говорил, да, вот он читал, люди приходили, садились, вот минут 40-45, сидели, выходили, все. Они в абсолютно умиротворенном состоянии находились. Умиротворение – это покой. Покой, вообще все люди стремятся к покою. И Царство Божье, да, это которое вот вначале было небо, потом феноменальный мир появился, а там ноуминальный мир. Каждый человек в самом высшем состоянии духа, он ноумен, подсознание наше, вернее сверхсознание, оно как бы и подсознание, да, я называю, потому что мы привыкли это говорить подсознание. На самом деле сверхсознание и подсознание. В подсознании как раз вся информация хранится о всех наших поступках, действиях, да. Можно с точки зрения математики говорить, с точки зрения химии говорить, с точки зрения физики, я предпочитаю с точки зрения алхимии говорить, да. И вот тогда получается, что мы, как бы, имея под руками вот эти прикладные вещи, мы их не используем, не применяем в жизни. Здесь, даже когда мы говорим Кыргызстан наш общий дом, ну, должны же быть не только точки соприкосновения, что мы друг от друга что-то покупаем, что-то друг другу продаем. Это же вопрос культуры, да, и когда их дружелюбно ты преподносишь и говоришь, люди, ну возьмите это полезно для здоровья. Это полезно для нашей психологической структуры, это полезно для памяти, это полезно для со всех сторон жизни, понимаете? Мы должны этим делиться, а другие люди, и авторитет от этого поднимается. Даже вопрос получается с точки зрения, когда мы говорим о религиозном экстремизме, терроризме, о националистических проявлениях, это же все вопросы агрессии, ну или это не так, понимаете? Ну, это все так, вот, что я вот в последнее время заметил, да, мы все выходцы из Советского Союза, как бы. Да. Я вот сравниваю, в те времена, вот в советское время, на даже телевизионных каналах, в новостных программах всегда там перевыполнили план, там сделали то-то добро, там все это было позитивная там информация. Да. А сейчас любой канал ставишь, там убили, там изнасиловали, там взорвали, там это. Вот это все, по-моему, оно и приносит все беды. То есть, говоря о таких негативных случаях, вызываешь негатив, наверное. Или это не так? Вы знаете, я вам как-то сказал, да, если у человека, вот сказали бы ему, мы у тебя все заберем, оставь что-нибудь одно для себя. И дали бы срок подумать. Вот сколько бы люди не думали, они бы попросили Бога, оставь нам возможность страдать. Вот. Почему? Я вот тоже думал, да, мы почему за какие-то жареные факты? Нас всегда как-то интересуется, там человека задавили, толпа зевак собралась. Если какие-то там деструктивные вещи, наше внимание туда приковано. Потому что это как первые реакции. И самое интересное, что это пытаются нам исподволь прививать потихонечку вот эти агрессивные состояния. Да? Поэтому даже когда новости, вот
говорят же, да, есть время смеяться, всему есть свое время, да. Ну, допустим, должно быть, допустим, потому что мы не можем просто врать. Но мы позитиву гораздо меньше внимания уделяем, чем негативу. Потому что даже у нас средства массовой информации, не только у нас, я имею в виду в мире, а их тянет вот эта клубничка, жареная. Вот я недавно буквально, да, такую вещь прочитал, да, в парламенте Австралии, значит, 2 депутата, мужчины, один за другого замуж вышли. Так весь парламент стал депутаты, они прям слезами обливаются, они поздравляют их, гимн Австралии звучит, и они немедленно принимают закон об однополых браках, как высшем достижении какого-то свободы. Вы понимаете, да, демонизм этого Всё это от заключается сатаны в том, идет, да, да. конечно же. Ведь это свобода нашего эго, не человека, не души человеческой, которая вечно живет, а свобода вот этого демонического начала, в котором, к сожалению, под влиянием которого наше «я» находится, да, всю жизнь от рождения, в границах рождения и смерти, сказано, да, время, 120 лет, да, ибо они плоть, да. И вот я когда думаю, о чем они вообще говорят? Меня это просто иногда, да, ну просто... И самое интересное, этому никто не придает значения. Вот священнослужители, да, но ведь если бы они объясняли, да, Священное Писание с точки зрения космогонического значения, а не с точки зрения вот этих буквальных категорий, как вы сразу сказали, да, ведь на самом деле это касается, неважно, это не вопрос национальности вообще, и не вопрос вероисповедания. Я вам говорил, Бог один, единобожие, религия одна. Это даже атеисту интересно. Я уже практиковал и с математиками, и с физиками, и с атеистами, вообще с оголтелыми атеистами говорил. И когда я им показывал с разных сторон, о чем это Писание, и когда они говорят, слушай, действительно об этом. Я говорю, так вопрос-то как раз заключается в том, как вам подают. И вот космофилософия, суть этого учения, это все знают, я никому Америку не открываю, потому что в нашей подсознательной сфере и в сознательной сфере, да, вся информация заложена. Просто весь вопрос, как эффективно поднимать вот с этих глубин в сферу, ну, осознаваемым умом. Это как раз контролируемый ум, это называется память. И чем больше она увеличивается, да, объем памяти, тем больше к нам возвращаются те подсознательные вещи, о которых мы знаем. А здесь наоборот, здесь говорят, вот шлагбаум поставить и не дать возможности выйти через вот этот люк. То есть варитесь в каше вот здесь, и самое главное, 3-й отсек, этот сим, да, спускайтесь во 2-й, там где наши страсти кипят, да, там вся материальная деятельность, а потом вниз. А это отсек Ноя, этого Хама. И вот отсюда начинается наша деградация нашего «я» и демонизация нашего сознания. Во всем мире происходит. Но здесь в Библии сказано, что не вечно быть духу моему пренебрегаем. Как раз мы говорим о чем? Что именно сим, да, это там люк к чему? К духовной сфере. Здесь начало духовной сферы. А мы же этим пренебрегаем. И спускаемся в свои вот эти телесные, корыстные вот эти категории. Поэтому мне очень не хотелось бы, чтобы священнослужители с дипломами, да, они как-то ревностно относились к тому, что а вот мы учили о другом. Да, вы учились, никто не отрицает этого. Я же еще раз говорю, мы должны понять, что закон един, и закон Тора, и возьмите дальше, да, Бхагавад-гите, об одном и том же законе говорят. Мы говорим о том, что шариат важен. Шариат важен, потому что, по крайней мере, вот я вам хочу сказать, да, элементарные понятия стыд и совесть. Да. Вот это стыд и совесть, это есть шлагбаум в вашу душу. Если вы обретете, вспомните, что такое стыд и совесть, вы познаете, что такое ваша душа. То есть есть реальность «я», есть реальность души, мы говорим. Интуиция – это мостик, связывающий ваше «я» с душой. А душа – это то, что имеет вечную природу, бессмертную природу, которая постоянно возвращается. Если бы человек знал, я же вам говорил, да, горизонтальные причинно-следственные связи от рождения до смерти, и вертикальные, но ведь по вертикальным связям как раз закон Тора, око за око, зуб за зуб, воздаяние.
Если бы человек знал, что когда он нарушает равновесие во Вселенной, в памяти подсознательно это все описывается, когда произойдет обновление, возвращается в духовную среду, в первородное состояние. Опять, это не событие, это процесс. А процесс означает, что волна же, как мы дышим вверх-вниз, здесь то же самое, как Израиль. Помните, Яков, да, увидел? Ангелы Божьи небесные поднимаются, значит, по лестнице в небо, да, и спускаются вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз. Это одно и то же. То есть мы возвращаемся в первородное состояние, процесс продолжается, но как вдох и выдох. По сути дела, наше воплощение в тело – это дыхание Адама. То есть он на вдохе втянул нас туда, в первородное состояние, на выдохе вниз, он да? выдохнул вот этот пузырек, в котором мы находимся и называем «я». Но этот «я» хочет быть в отрыве от Адама. А если он отрывается от Адама, соответственно, он отрывается от самосознания, то, что мы называем душой Евой. И это только конец, это пупырышек. Понимаете, вот наш, это пупырышек. Но этот пупырышек хочет в однополые браки вступать, он хочет там гей-парады устраивать. Он начинает атомное оружие готовить, он начинает какие-то там стволовые клетки разрабатывать, да, он начинает ну я не знаю, мы просто деградируем, да, и вот эта наша технократическая направленная цивилизация, она вообще смертоносная, куда-то ведет нас к пропасти. И самое главное, никому ничего не надо. Но проблема в другом. Это проблема и политиков, и священнослужителей, да, куда мы направляемся. Вот все рот откроют, вот там вот приехали, образование получили в Англии, там или в Америке получили, вот там. Чему, вот я не пойму, ну можно прикладным вещам научиться, как троллейбусы строить, как лифты. Но это и здесь можно научиться. А что касается главного, да, духовного, Основного. там уже этого нету. Там это все уже в упадок пришло. Это как раз разрушение Вавилона. Понимаете? И вот если действительно людям не обратить внимание на это, закон Тора работает, вот почему сказано око за око, зуб за зуб, да? Когда вы нарушаете равновесие, даже оскорблением, да? Вот как сказал, да, Христос, сказано не убей, а я вам говорю, допустим, да, гневающийся на брата своего убил его. Он ведь не отменяет заповедь не убей, он просто ее расшифровывает, детерминирует. Он говорит, если даже в тебе гнев возник, о чем мы говорим, относительно кого-то, ты убил его. Но самое главное, даже когда он говорит, кто не то что говорит не прелюбодействуй, а я вам говорю, смотрящий с вожделением на женщину уже прелюбодействовал в сердце с ней. Да? Это о чем говорит? Что мы на ментальном уровне, наши посылы, вот я его ненавижу послал, даже это к вам вернется. Поэтому контроль ума, контроль мыслей, заслон, надо управлять своими чувствами, потому что когда чувства, мысли начинают как бы насиловать нашу чувственную сферу. Помните, мы с чего начали, да? Мысль без чувства не имеет возможности жить. А чувство без мысли не влечет за собой смерти. Я еще вам сказал, да, вот евангельский привел, что если бы вы знали, что значит милости хочу, а не жертвы. Ведь представьте себе, да, когда человек, допустим, мыслящий, осмысляемая, их соединяет мысль. Но вот эта мысль, как бы, да, она как вот трубопровод, да, она пытается заполнить чувством. И когда чувство начинает как бы в жертву себя приносить, да, в огромных количествах, да, вот умирание вот этих чувств, это и приносит человеку страдания. Неважно, вот даже элементарные какие-нибудь возьмем, самые такие примеры, ну, которые я не знаю, все, да, третьеклассники могут понять. Вот, предположим, муж с женой ругается, да, это обычные вот семейные драмы, да, и там гнев возник, и здесь. Ведь гнев это такое состояние, это когда рассудку сложно, да. И вот представьте себе, да, вообще люди где-то один другого проклинают, да, вот по этому каналу, да, течет сюда гнев, да. Мысли берутся самые отвратительные, то есть я говорил, мысли иерархично существуют. Самые агрессивные это то, что Адам называется. И вот это адские мысли, они текут, но они в жертву берут чувства. И тогда это все, что материализация происходит. Так мы головы друг другу разбиваем, орем, убиваем, там, отнимаем друг у друга, воруем. Как раз, оскорбляем, и вот, обижаем. конечно, там, это же ежедневно происходит на каждом шагу. И вот если бы человек понимал, что он является прежде всего чувством, а чувством управляет разум.
разум управляет через волю, надо укреплять волю. Вот эти все вещи, да, мы говорим об укреплении разума, об укреплении воли. И самое главное, да, вот на этот момент разотождествление со своим «я». Вот тот, кто разотождествляется со своим «я», помните, я из Бхагавад-гиты, да, прочитал, тот укрепляет интуицию. И вот интуиция развивается до такой степени, да, такие феномены будут происходить. Да. Я думаю, что лет через 10, да, я окажусь на самым наивным, самым, возможно, такой, глупым человеком против поколения того, который вот эти способности разовьет. Мурат, вот изучая феномен Манасче, вот наши ученые, сам он Манасче, Таланталы Бахчиев, он проводил совместно с медиками, там, физиологами эксперимент. Вот. Оно заключалось в том, что несколько там, десяток человек там, перед тем, как слушать Манасче, то есть сказ Манасче, да, у них измеряли, значит, пульс, брали анализ крови, там, сколько лейкоцитов, там, тромбоцитов и так далее. И после того, как в течение получаса, часа прослушали там отрывок из Манаса, после этого опять там ощупывали, измеряли пульс и опять брали анализ крови. Отличалось. Да. И оно отличалось там порядка на несколько там... в норму приходило. Да, оно то поднималось у кого-то понижалось там, и так далее. И то есть в каждом из слушателей Манаса в том коллективе заметили, что в состоянии человека происходило какое-то изменение. Психологическое, да? И психологическое, вот, и в том числе, если там в крови лейкоциты там повышаются, там, это же тоже изменение, это уже не психологическое, это уже физиологическое изменение. Вот смотрите, что вы сказали удивительное. Ведь они послушали, это не только в предбанник зашли. Да. А если бы они зашли, попарились, помылись, потом чай попили, но символически, то есть если бы они соучаствовали, да, начали с минуты, то есть в унисон дышали, а потом просто приостанавливались и продолжали просто ровно дышать. Потом приучались бы там 1,5 минуты, 2 минуты, да, это же можно определить по самочувствию, понимаете? Постепенно, вот Темирбек Байке, да, если человек, например, привык утром умываться с мылом, чистить зубы, но это же его не напрягает, это наоборот, он себя дискомфортно чувствует, если это он не сделает. Если он приучает себя 45 минут там, да, посетить ванну хотя бы, полежать в ванне, помыться, ничего же страшного не происходит. Но если он даже, я говорю, на такие вещи, на сериалы тратит, часами вот он приходит, неужели ради своего собственного психического, физиологического состояния 45 минут в неделю. И никто тем более не говорит сразу, потому что сразу ничего, это даже вредно сразу, понимаете? Но приучать там, допустим, в 1 классе в игре 1 минутку, там, допустим, 3-4 раза, чтобы привыкал ум, чтобы даже на уровне клеточном привыкание происходило, да? Потом, допустим, там повышаешь где-то там к 5 классу, например, там уже 15 минут, да? К 10 классу, кто может 30, там 45 минут, это можно как бы посмотреть. И вот если бы как раз вот это в унисон дышать, да, и вот если бы тогда проверяли состояние человека, это было бы вообще... Я абсолютно с вами согласен. Вот сейчас Министерство образования, они как обязательный урок ввели уроки вот по изучению Манаса, да? Есть в младших классах, есть в старших классах, там сколько-то часов, и в высших учебных, среднеспециальных, высших учебных заведениях там определенные часы отвели на это изучение Манаса. Но беда в том, что учителя, которых мы готовим учителями по урокам Манаса, они практически преподают его только содержание. То есть, сюжет. Да, сюжет Манаса, там содержание, какие главы, там, какие герои там, и так далее. А то, что вы говорите, что в унисон дышать вместе с Манасче, это же не преподается, это не дается. И мне думается, чтобы наши
учителя, которые ведут эти уроки, как бы в виде эксперимента попробовали бы вот то, что вы рекомендуете, да? И это принесло бы больше пользы, я думаю. И Министерство образования, вот те люди, которые ответственны за эти преподавания уроков Манаса, они бы обратили на это внимание, Знаете, это было бы лучше, да. Темирбек Байке, ну, я не буду говорить там о 2003-2005 году, да, ну, более-менее внятно где-то вот в 2010-2011 году, ну, некоторым людям я, допустим, даже показал этот феномен, да. И вот буквально только 2 человека, которые начали этим заниматься, вот лет 5-6 назад, да. И вот они пока что текст не учат, но он говорит, я практически, да, у меня в голове звучит, я его практически уже заучил, говорит, наизусть, сам по себе получилось, непроизвольно это, да. И второе, да, объем памяти действительно увеличился колоссально. Он говорит, я управляю сейчас, он говорит, я перешел, говорит, я теперь понял, говорит, Мурат, что значит внушаемое мышление, что значит волевое мышление. Я теперь понимаю, почему ты говоришь, что невозможно управлять твоим сознанием и разумом. Да? Ведь все в мире поставлено на то, чтобы ввергнуть вас во внушаемое мышление. Вам, говорят, стрельнули, убили, все, всегда поддержат в агрессивных состояниях психику вашу. Да? А мы же и детей подвергаем в это состояние. Теперь вот говорят, вот наши дети там целыми днями занимаются в гаджетах, там с 1,5 лет. Не, ну подождите, это же не сосед пришел и купил ему этот гаджет, там планшет, там еще что-то там, iPhone какой-нибудь. Да? Это же вы покупаете. Я понимаю, если бы с Луны прилетал кто-то и вы сказали, да черт возьми, я выбросила, вот он моего ребенка. Мы его приучаем, так более того, тут дети сидят целый день играют, да, и родители сидят. Да им легче, потому что эти дети им мешают, они им просто, ну вот дали, на, играйся, сиди. Потом сам же сидит и говорит, вот все они сидят в гаджетах. Дело в том, что никто не говорит, что гаджеты не нужны. Вопрос в том, ну вот, допустим, говорит, невозможно сегодня жить без этого. Но я, допустим, ну, в неделю раз, ну, в 2 недели раз, ну, захожу в интернет, да, смотрю, что мне интересно, по интересам, да, ну, уделяю этому, ну, пусть час-два, да, но я же не умираю от этого, что я в остальное время им не пользуюсь. Есть другие источники. Для чего? Всегда целеполагание, да. И вот спасибо, что мы хоть на вашей передаче об этом говорим, да. Ведь сегодня, если бы обратили на это внимание, да, и немножко более серьезное значение придали этому вопросу. Я сегодня вот говорил, вы же понимаете, сколько аспектов жизнедеятельности мы затронули. Здравоохранение, культуру, язык, общественный порядок, да, образование. Все, вот сколько аспектов жизнедеятельности. Это в том числе и семейные отношения, это порядок в семье, отношения с детьми. То есть это настолько универсальные средства, которые Бог дал, и даже монахи, которые не совсем могут оценить это, да, но они получают через подсознание, поэтому они, допустим, каким-то образом, ну, бессознательно получают этот дар. Вот, опять же, да, изучают, я на это обращаю внимание, я вот как-то даже на лекции был, да, в университете Манаса, ну хорошо, преподаватель по культурологии, он им рассказал, они изучили эпос Манас, эпос Иртыштук. Ну, сюжетно, да. И у них, естественно, ум работает, значит, исторически это тогда. И это вообще второе значение имеет. И вот тогда я им говорю, давайте, я говорю, поскольку времени немного, по эпосе Иртыштук поговорим. И преподаватель немножко такую надменную позу заняла, ну давай, я вот сижу, доктор культурологии. И когда я начал ребятам рассказывать, говорю, что значит Иртыштук опускается в подземное царство, в царство синего дива. Да? Соответственно, поскольку мы сделаны из земли, он проникает внутрь своей психофизической структуры, то есть углубляется в свое телесное самосознание. Вот как раз ковчег Ноя. Да? И там он образует, что первое, мамыта встречает. Мамыт — это сущность, вот, которая начинает быстро двигаться, перемещаться. Он говорит, я самый быстрый в мире. И тогда эту штуку его спрашивает, ты друг или враг? Душмансың бы, же досың бы? Он говорит, если ты сделаешь меня другом, я буду тебе там полезен. Да? Это как раз природа мысли. Самая быстрая на Земле является мысль.
Человек, значит, во внутренней своей природе, он познал природу мысли. Дальше Джертинчаран Мамыт, это Мамыт, слышавший землю, который ухо большое. Это как раз то, что мы находим, что чувство, природу чувства понимаем. Дальше кто? Мёльтюреган Мамыт, да? И он говорит, если ты узнаешь мою тайну вообще, ты откроешь все тайны человечества от сотворения мира, да? Мы никогда не знаем, откуда у нас происходят эмоции. Это вот это непонятно, как происходит. Это никогда, это как наши желания появляются. А ведь желание — это основа действия всякого, понимаете? И когда он как бы их делает друзьями, то есть познает природу мысли, природу чувства, природу эмоций своих происхождения, да, он четвертого Мамыта, выше облаков, с одним глазом. Это как раз вот центр, да, наш божественный центр здесь, да. Мы духовный рост, символический духовный рост настолько великий, что теперь тебе ничто не мешает небеса видеть отверстиями, ни облака, ни что. Вот это символика. Потом дальше, когда он, вот там озеро Алаколь, да, оно как казан показано. Это как искусственное озеро, а внешне выглядит естественным. Вот оно, наше телесное самосознание, это искусственное озеро, это реальность нашего я. И что значит украл напильник? Напильник — это как раз эго. То есть если дьявол завладел вашим эго, все. Вашим я завладел, он его бросил, да, то, что тоже ковчег, это искусственное сооружение, понимаете? И тогда Эртыштук что делает? Он вырывает этот казан, кидает и накрывает и Джельмовус, эту старуху-ведьму, и синего дива. Это как раз это дьявол, сатана и то, что управляет в нас, нашим эго, да? Он накрывает. Потом он поднимается на птице Алпакаракуш к небу, да, и когда у нее, она уже видит свет, ну, как Ной поднимается на ковчеге, да, она уже видит этот цвет, но говорит, у меня не хватает сил. И тогда он отрезает от себя бедро, кормит ее, и она поднимается. Ведь наше я, вот это низшее, вот это фантомное, ложное я, которое псевдодушой является, ведь это к нам приросло с мясом. Это символика к той основе, как кость как символика основы, да? Это с мясом приросло. Это наша единственная реальность. Это то, что мы вообще с собой понимаем, да? И вот он отрывается от реальности чего? Своего вот этого низшего я. И поднимается в реальность высшего я. Ведь здесь об этом сказано. Но что самое интересное, уже пройдя сюжет Манаса и этого, ребятам так было интересно. Даже преподаватель взял тетрадь, блокнот и начал записывать. Потом сказал, можно я, говорит, она сама признала, говорит, я как-то, ну, в таком культурологическом, историческом аспекте, ну, сюжет рассказала, все. А об этом я даже не подозревала. Это, говорит, доктор культурологии. Вот, считайте, доктор наук, да? По ученой степени. И вот как раз мы говорим, а у нас же гордыня, тщеславие, я доктор, чему ты меня можешь научить? Да я уже, то есть уже конец, я уже достиг всего, мне учиться нечему, и это как раз и является причиной нашего краха. У нас и физикам, ученым есть чему поучиться, и химикам есть чему поучиться. Да? И вот если бы они этим занимались, да, они бы очень многое внутри себя открыли. Открыли иные смыслы жизни, открыли какие-то иные ценностные ориентиры. Ведь сегодня, ну, столько говорят, мир там сделать, там упорядочить, здесь какую-то политическую систему реформировать, здесь еще что-то. Но если вы базовые, да, вот понимаете, допустим, вовне мы хотим судебную реформу изменить, или там политическую систему, или модель экономическую. Ну как, вот я все время хочу сказать, подождите, пока вы не изменитесь сами, вы не измените ничего того, о чем вы говорите снаружи. Не изменившись самим, войди в эту реальность, которую мы называем судебной системой, все, ты привнесешь в нее все пороки, которые тебе присущи. И она будет порочна, и вы можете менять коммунистический режим, капиталистический, как угодно меняться, но вы сами не поменялись, понимаете? Да, поэтому у нас в обществе сложилось такое мнение, что системы, да и правоохранительные, и другие системы, все сплошь и рядом коррумпированные. Вот это состояние, если каждый работающий в той или иной системе, если себя познает, да, если он идет туда, познавший себя, тогда он больше пользы принесет. И не будет тех суждений, что это система коррумпированности там, и так далее, этих не будет. Вы знаете, он с каждым
днем познавая себя, он будет в ужас приходить от того, что он делал. Что он творил, да? Конечно, творил. Он когда от этого безумия будет освобождаться, он будет понимать, что даже те деньги, которые он взятки брал, или он там избивал подследственно, или он там еще что-то делал, принимал несправедливые решения, да, он ведь на самом деле, да, как отпечатки пальцев на месте преступления в подсознании все заложил. Это же те же самые информационные технологии, только такие, которые даже не снились нашим программистам, понимаете? И по воздаянию они себе посеяли, ведь это же наша свобода воли и выбора. Вот даже подследственный перед тобой появился, или там ты разбираешь судебное дело, да, и это обстоятельство, ты его не можешь избежать, но ты можешь решить его так, решить так. Говорят, закон, что дышло, куда повернул, туда и вышло. И если ты думаешь, что ты это сделал безнаказанно, ты ошибаешься. Это не уважать Вселенную, это не уважать Бога, это не уважать закон Божий, это вообще поставить себя выше всего и поставить себя на уровень сатаны. Отождествиться с сатаной называется, да. И вот И в конце концов не уважать самого себя. так он же, когда поднимется в первород, дух нейтрален к этому. Он абсолютно, даже душа, да, она же опыт приобретает, да, когда все вернется, как джин пойдет в мир мертвых, а джан поднимется на небеса, когда он вернется в первородное состояние Адама, да, и потом снова этот процесс пойдет, это же обновление. Ведь Бог подарил что главное человеку? Обновление. Да. Все возвращается в круги своя. Бесконечность существования, да, и обновления. Почему Соломон сказал, да, все реки текут в море, но море не переполняется, и возвращаются реки к истоку своему, чтобы снова течь. Он как сказал, да, что солнце встает на востоке и садится на западе. И возвращается солнце, чтобы снова идти, да. Ветры, говорит, кружат, да, говорит, идут с юга на север, да, и возвращаются ветры на круги своя. Все возвращается на круги своя, обновление. Зачем тогда давайте религия? мы тоже вернемся к феномену монастыря. Вот вы знаете, вот когда вот эти ученики приходят к мастеру, там, монастыря, да, чтобы учиться у него, там, научиться вот, мастерству монастыря, вот они годами там живут, там, служат, служили в прежние времена, я имею в виду, служили в монастыре и впитывали в себя вот те вот тот сказ, там, сюжет, там, смысл, все это впитывали в себя, и потом уже становились тоже монастыри, да? То есть они расширяли кругозор тем самым. Немногие добивались этого. Там из многих учеников, там, один-два, может быть, выходил. И, видимо, именно те ученики, которые научились в унисон дышать с мастером, только те могли уже правильно вот, нести дальше культуру монастыря. Да? И я думаю, нашим телезрителям, вот, то, что вы порекомендовали начать там с полминуты, там, 1,5 минуты, потом 10-15 минут, получаса, да? Мы на нашем канале «Монастырь Ангрыгы» мы утром каждый день практически с 7 до 8 вот, монастырь наш выступает, и с часу до 2, 2 раза в день в эфире идет монас. Я бы порекомендовал нашим телезрителям, чтобы они попробовали вровень дышать с темпом монастыря и понаблюдать над самими, над собой, чтобы и замечать какие-то изменения там происходят в их поведении, в их жизни, какие-то улучшения или ухудшения, там все это. И если какие-то будут влияния, там все это, вы можете обращаться к нам в телевидении, там, попросить какие-то рекомендации у Мурата Мусабаева, социального мастера нашего. Я думаю, вот этот урок, оно должно как-то вот повлиять на наших телезрителей в сфере улучшения качества их жизни. Я думаю, оно и должно произойти. Хорошо бы, если бы это еще повлияло на правителей, которые пытаются управлять системами, да, не понимая, что себя представляет как человек,
единица этой системы, и сам, как он пытающийся управлять этими системами. Ну, я думаю, это все придет постепенно, как бы шаг за шагом, как говорят, степ-бай-степ. И эти вот влияния, или как можно сказать, мы же своими передачами хотим просто помочь нашим телезрителям, просвещение, нашим правителям, нашим государственным мужам, чтобы они делали, строили или служили во благо хорошего государства, нашего процветающего Кыргызстана, чтобы она процветала. Я Вот. очень хотел бы, да, вот как бы, вот если взять смысл, да, и цель, да, чтобы хотя бы через поколение, если сейчас кто-то начал, чтобы люди больше знали того, чем знаю сегодня, например, я, да, чтобы они превзошли, гораздо больше стали понимать. А когда это такой восходящий тренд будет иметь, тем более в коллективном масштабе, да, это когда это станет культурой отношений, не насильственной абсолютно, ну, предложен каждый, это вот как раз вот здесь вот может быть свобода воли и выбора, да, каждый должен понимать. Но с точки зрения образования это надо рекомендовать, потому что это во всех отношениях, да, повлияет на качество детей. На их поведение, на их как бы образ жизни, образ мысли, это повлияет. И вот, скажем, вот эти «познай самого себя», я еще раз говорю, да, я ну, как бы не претендую на то, что там высоко художественным языком написал, ну не владею этим, да. Я просто попытался изложить там, насколько я понимаю эти вещи, да, изложил. Вот сейчас, кстати, вот я же ездил, говорил, в Москве «Стань самим собой». Вот мне уже сверстанный текст дали. Я, конечно, попытаюсь, если Бог даст, как бы вразумить, да, ну, отшлифовать как-то, может, примеры лучшие, может, где-то повторение убрать, сделать, ну, то есть усовершенствовать. Но все равно начало должно быть положено, да, чтобы люди попробовали, да, и сами пошли. Вот мы же взяли с вами, да, пример, да, что подумал человек об этом. И показали, что это имеет другой смысл. Еще второй смысл. Засуньте руку второй раз. Почему Христос говорит, да, ударили по правой щеке, возбуждается как раз реальность я, как раз телесные категории, как раз рациональные причинно-следственные связи мы ищем. Когда мы бьем сюда, мы возбуждаем интуитивный разум, интуицию как раз. Мы соединяем как раз вот через интуицию с тем реальностью, которая называется душа. Мы иногда иррациональный смысл видим, то есть образно-пространственным. Ведь это об этом сказано, понимаете, да? Судятся рубаху снять, потому что рубаха ближе к телу, это опять же шкурные философии, только категории я, мне, мое, меня, да? Когда мы верхнюю одежду одеваем, мы перекрываем те смыслы. Нас понуждает мир, реальность идти одно поприще, да? То есть с точки зрения вот, плотского, телесного рассуждать, мы с точки зрения духовного. Но это же не я придумал, даже в Евангелии сказано. Да? Вот точно так же к Писанию отнестись, не с точки зрения плотских категорий, а с точки зрения духовных значений. Точно так же к эпосу Манас, к феномену отнестись, не с точки зрения какого-то сюжетности, там, исторического контекста, что имеет значение, но оно третье значение имеет. А ведь первое значение имеет космофилософский контекст, космогонический суть имеет значение. И вот когда мы к этому придем, я уверен, что, ну, если бы, допустим, вообще я вам так скажу, ни один мастер не должен говорить того, чего он не знает, чего он сам не попробовал. То есть, не прикоснувшись к огню, не утверждай, что он жжет. Да? А потом еще, допустим, посоветовав это кому-то из людей, я же это говорю на собственном опыте и на опыте тех, кого я видел, ну, с кем, во всяком случае, попробовал его передать. Я же знаю этот результат, да? Но как-то вот это пассивное отношение, да, вот где-то у меня такое впечатление всегда, что вот болезнь вот здесь лежит, возьми, да, причину и уничтожь ее. Вечно борются со следствиями, где-то на краях, какие-то реформы делают, еще что, бесконечные причем. 26 лет, да и вообще и в постсоветском пространстве во всем. Если в мире взять, вот, ну, цивилизация пришла к какому-то порогу. Вы можете сказать, что вот мы цивилизация с такому уровню процветания и здравомыслия. Мы наоборот, с точки зрения здравомыслия, мы ушли куда-то в противоположную сторону. Во всем мире. Да? И вот если не начать вот сегодня даже о религии говорить с прикладной точки зрения, которая будет понятна даже полному атеисту, который отрицает. Да? А ведь наше «я», оно всегда должно с чем-то отождествляться. Я
иудей, я мусульманин, я христианин, я там русский, я кыргыз, я член профсоюза, я член партии. И вот это отождествление как к объектам чувств, вот привязанности нашей, да, мы обязательно должны с чем-то отождествляться. Вот преодолеть реальность я, да, это даже войдя в дом, да, на крючок повесить я свое, зайди сюда вне своего я, и жена также зашла, у вас мир будет. Утром пойдете, оденете себе снова это я на плечи, пойдете, постарайтесь там быть мы. То есть семья это мы. И действовать в интересах друг друга элементарно. Вы тогда не будете проблемы домой приносить, не будете орать на детей, там условно, на жену не будете орать, она на вас, соответственно. Уже там мир этот будет укрепляться и возникать. Да? Вот всего лишь навсего я на самом деле от чистого сердца просто хочу, чтобы люди обратили внимание, не считали, что они уже познали все, да, потому что дальше им еще больше откроется того, что, допустим, я в течение многих лет жизни вот открывал. Мурат, давайте на этой ноте мы сегодня закончим нашу сегодняшнюю беседу и пожелаем нашим телезрителям, чтобы они за вот неделю попробовали тот метод, который вы предложили нашим телезрителям, чтобы вровень дышать вместе с Манасче. И на это как раз время, когда вы будете дышать, вы будете я оставлять за порогом. И выходить за грани телесной реальности. Спасибо вам, Мурат, за такую хорошую беседу. Уважаемые телезрители, на этом сегодняшняя передача подошла к концу. До следующей встречи.